себе. Придурок. Ну чё вы не рыпайтесь? Скорую вызывай. Кому скорую? О, хуй сосед, есть. Там. Сука, блядь. Ебать, загорелся, блядь. Куда ж ты вылетел, блядь? Ёбаный ты идиот. Как? Пристегнуто? Нет. Сейчас сказал 30 километров прямо, значит 30 километров прямо. Что ты после этого вообще что-то рог поворачивай. Блядь, тормози. Тормози. Тормозу. Уйди с дороги! Пошел нахуй, блядь, сука, заел нахуй, блядь. Блядь, уйди с дороги! Иди нахуй, блядь, сука! Куда пальцем покажут, туда и едет. Все, разъебались. Вот, все пьянки, все собираемся куда-то. Вот смотри. Есть. О, блядь, ты что, Сергей? Блять, я ушел от него, ебаный в рот. Давай. Не знаю. Ой, блядь! Ой, ужас. Ой, ужас. Господи, боже. Ай-яй-яй. Красиво. Вау. Вот, смотри. Стоп! Ой! Ой! Что он делал-то? Вы живые. Я говорю, папа, я тебя жду в 6 утра.
А не придет, он вчера пару папу с Будуна бегом ко мне. Всегда его ревновал ко мне, не знаю почему. Папа прибежал, мы с ним хуяк, пугал, тормози! Самую погоду, разве что ночью +1, -1 некоторые наблюдается неопределенность, зато уже днем ждем от 5 до 7 градусов выше 0. Будет облачно, но с прояснениями и без осадков. О, засадились только что. Опа! Господи, что, дурак совсем? Он... Да, бля. Это женщина.